Доброго ранку, вітаю вас у студії 9 вересня у всесвітній день краси. Щоб поговорити про прекрасне та чарівне, сьогодні у гості ми запросили голову національного комітету Міс Україна Сергія Матяша. Доброго ранку. Доброго ранку! Пане Сергію, кому як не вам знати наскільки змінюються з кожним роком параметри, критерії краси? Які ж вони є на сьогодні? Ви знаєте, я би не сказав, що вони очень змінюються на протяженні десятилітті конкурс. Мисс Мира, самый известный конкурс, существует уже 61 год. Так. И когда мы сравниваем фотографии победителей тех mm -hmm. лет, победителей, там, победителей, скажем, 50-х годов, 60-х годов, то мы можем заметить только разницу в одежде, разницу в макияже. Ну, еще есть эффект старых фотографий, черно-белых, да, и кажется, что это что то такое какое-то ретро-ретро-ретро. На самом деле, вот, собственно... Внешность победителей меняется очень очень незначительно. А какие же в моде сегодня жены? брюнеткой, блондинкой, рыдовой худенькие, худенький, че Знаете, в правилах конкурса ничего этого нет. Вот, а речь идет обычно о возрасте, о семейном положении, такие документальные факторы всякие срабатывают. А дальше это уже работа жюри, индивидуальное мнение жюри, которое потом как-то совмещается и складывается. В прошлом году, например, Ван Даму понравилась одна участница Мисс Украины, Арнели Мути другая участница. И вот большинством голосов мы решали. Находят спильные? Нет. Нет, но среднее мы вывели, потому что было 15 человек, и мы сумели вот выбрать ту девушку, которую указали, указало указал большинство членов жюри. На вашу думку, на каком уровне проводятся все конкурсы красоты на Украине? Ну, вы знаете, конкурсов очень много. Он просто в Украине еще популярны пока еще. Хотя я думаю, что со временем... А чему пока, в чем вы покажет? Вы знаете, пока еще вот не наелись этого зрелища, а. по-моему. Я просто сужу по тем странам, странам, где они существуют, эти зрелища, 40, 50, 60 лет. Где-то популярность сохраняется, например, Соединенные Штаты. А где-то она резко падает, Германия, предположим. Да? А рядом Италия, они опять популярны а еще рядом Франция они не так популярны, наверное, мы тоже займем когда-то какую-то какую-то количественную нишу, поэтому пока их много и, конечно, уровень очень разные. Есть региональные, городские, очень скромные конкурсы, есть вузовские конкурсы. Ну, а что касается основных, наиболее известных таких телевизионных проектов, uh -huh. очень крупных, как скажем, даже Мисс Украина, то, ну, поверьте, что уровень этого конкурса они чуть не ниже, нежели в странах, других странах, 130 странах, где они проводятся. А как вы ставите с детей думку, что, начебто, конкурсы красы и девчата, которые там принимают участие, женщины, то они потенциально, начебто, дружины для бизнесменов? Ну, вы знаете, есть статистика. Мы можем назвать десяток фамилий олигархов, тех, кто на слуху, да, вот в Украине, в России, где-то рядом. И мы обнаруживаем рядом с ними или в качестве дружин, или в качестве подруг бывших учасниць конкурсу, бывших победителей. не это, это це не только для України, России, Росії, да, це характерно для інших стран. Я сам вспоминаю там Емель Думаркас, предположим, да, очень известную женщину, яка победила в своє время на конкурсі. Цікаво знати, яким буде цьогорічний конкурс «Міс краси, «Міс Україна, який відбудеться незабаром. І що в ньому буде такого нового, оригінального, чого не було, наприклад, ну, попередні роки. Но вы знаете, основные правила не меняются. Это как в футболе, да, вот 60 лет, правила одни и те же. То есть, если менять правила, зрители уходят. Поэтому основные позиции будут те же. Будет выход традиционный в купальных костюмах, будет представление участниц, будет работа э, ведущих, какое-то интересное награждение. Но режиссер, постановщик, хореограф будут каждый выход решать каким-то образом по-своему. Uh -huh. э, очень интересная концертная программа в этом году. А які шанси, наприклад, виграти у нашої представниці, яка буде незабаром захищати Україну на міс світ чи міс Всесвіт? Поправте мене, да. якщо я То, знаете, ну, побідниця цього конкурсу, який ми проведемо 11 числа, буде участити в конкурсі Міс Міра в Лондоні uh -huh. через півтора місяця. А ти що зараз в Бразилії? Ну вже в Бразилії го буквально буде фінал міс вселенная де теж є Українка, звісно. Понимаете, я этот вопрос, этот вопрос отвечаю 21 год. Вот с того момента, как мы первый раз провели конкурс. Вот я его делаю 21 год, всегда этот вопрос звучит. И я попытаюсь сказать следующее. Есть статистика. В конкурсах мировых участвует примерно 130 стран. Как вы думаете, сколько стран побеждали за 60 лет? Половина. Нет, вы ошибаетесь. 23 страны. Всего лишь 23 страны. Вы не можете по... дать прогноз, <как>, Понимаете, некоторые побеждали 5 раз, некоторые 6 раз. Есть рекордсмены, Южно-Африканская Республика, Индия, Бразилия. А почему они рекордсмены? Почему наши, украинские женщины, которые так славятся во всем мире, что мы наигарнейшие, наипривабливейшие, но почему-то не было еще такого, чтобы украинка взяла титул Мисс Всесвит, Мисс Мы побеждали. Мы мы были вторыми, мы были третьими. Мы были мы побеждали на конкурсах, так сказать, не входящих в первую десятку. Десятку, такое было. Что касается мира Вселенной, мне трудно этот вопрос ответить, потому что, наверное, много факторов там срабатывает. Наверное, какие-то есть факторы политические, может быть, какие какие-то еще географические факторы. Сложно сказать, потому что работа жюри ⁇ это такая достаточно ну, закрытая, закрытая история. Мисс ведь не выбирает как президента вседородным голосованием, понимаете, это происходит немножко по-другому. Вот. Но мы стараемся, мы стараемся. Вы знаете, я -таки привожу такой пример. Вот мы идем следом за футболистами нашими. Они выиграют там чемпионат мира, как вы думаете? Я болельщик, я верю, что когда-нибудь это случится. Через 50, через 100 лет, да? Поэтому корода у нас тоже когда-нибудь появится. А какими рисами характера, характеру, окрим внешней вроди, привабливости, май владеть, ну, например, ну, потенциальная переможница мисс Украины? Вы знаете, ну, я вот говорю всегда, что побеждает не красавица, а умница. Есть репетиционный период. Она должна юристы Жюри когда она без грима, так говорить, мы без дачи, сок да, да, мы стараемся следовать здесь правилам, которые есть на Мисс Мира, когда члены жюри знакомятся с участницами на репетициях, проводят с ними собеседования, То есть максимально видят их в какой-то обстановке помимо сцены, потому что на сцене это нечто, нечто так сказать, уже иное. Грим, макияж, да, там, огромный эффект дворца Украина и так далее. Очень важен характер, очень важна целеустремленность. Но самое главное – это индивидуальность. Вот если она продемонстрировала свою индивидуальность на сцене, на репетициях, то у нее шансы резко повышаются. На вашу mm -hmm. думку, на каком уровне модельный бизнес в Украине? Вы знаете, я бы это прямо не связывал, модельный бизнес и конкурсы красоты. Это немножко разные вещи. Просто... А расскажите, где эта <coughs> межа? В Восточной Европе пока еще это вот вместе, так сказать, появилось эти два явления, конкурсы — это эстрадное зрелище. Это некое такое э, зрелище, которое где-то на э, грани шоу, спорта, рекламы, э, соревнований. А модельный бизнес — это, в общем-то, профессиональная деятельность, когда девушке совсем не обязательно появляться на подиуме конкурса красоты. Вот. И поэтому существуют конкурсы профессиональные, там, Elite Model Look, скажем, да, там, или Ford Models. А есть конкурсы с миром, с вселенной и тому подобное. А че, сами девчата, их думки с приводу цього бизнесу? Тому еще кажуть, это це ж недовготривале, так би молити, ну, Конечно, занятие. Ну, Прежде всего, я думаю, что за 20 лет очень сильно изменилась психология, когда конкурсы появились, был период, когда родители не пускали, когда девушки думали, идти или не идти. Угу. Одна участница конкурса Мисс Киев из города Бравары» у меня спросила, скажите, а в купальниках надо появляться, будет там на сцене? Да. Нет, я не могу участвовать. Почему? Ну все же будут в купальниках. Ну там же будут знакомые мои сидеть в зале. Понимаете? Так было 20 лет тому назад. И мы думали, как провести кастинг. Вот как в, в рабочем кабинете могут появиться девушки в купальниках. Как-то это было дико очень, да, тогда. И мы проводили первый кастинг в бассейне КПИ. Было очень органично. Вода, музыка, девушки в купальниках и жюри на кромке, на кромке бассейна. Сейчас совсем другая ситуация. Сейчас родители звонят и скандалят. Почему мою девушку, нашу дочь не взяли? Почему она заняла не то место? Да она первая красавица в нашей области. Вы ничего не понимаете. Как часто трапляются выпадки, ну, будем говорить так, фальсификации, когда влияет ну, не только краса девчины, а, так бы мовити, заможность семьи, або ну, угу. какие-то такие факторы? Вы знаете, я скажу так. Чем... Во-первых, таких фактов очень много. И всем ведомом. Конечно, это известно, но и было бы странно, если бы в нашей, в нашей стране этого не было. Я дивляться на все эти конкурсы красоты, потому что, а, кажут, да, можно оба. наперед за два месяца сказать, кто там победит. Да, я скажу такую вещь. Знаете, вот практика показывает, что чем ниже уровень конкурса, тем больше влияние извне. Но есть так называемая местная элита, прежде всего. Это даже не семья, это вот некая, некая местная публика, да, это какие-то чиновники, какие-то бизнесмены Которые почему-то финансируют какой-нибудь отборочный конкурс У моей зайки все есть Я ей джип купил, дачу купил Вот ну, ну все уже Еще корону вот, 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 вот хочет она корону, вы понимаете ну, ну, ну надо вот и все Но по мере того, как повышается уровень конкурса Все это затихает, затихает, затихает Когда м -м, выбирается мисс страны которая едет на мировой финал, когда ее видят э, миллионы людей по И потом, когда за нее голосуют там, э, эти факторы уже не работают. Хотя публика продолжает об этом говорить. Публика продолжает говорить, они все время ищут какие-то подводные камни, какие-то байки, там рассказывают. Но э, это даже повышает, может быть, интерес к этому зрелищу. Какие вы дали порады девчатам, которые принимают участие в разного рода конкурсах красоты, моделям? Яких помилок, возможно, стоит уникать? Чего дотримуватися, Яких позиций? И знаете, самое главное, не относиться к этому серьезно. Да, надо хотеть победить. Надо участвовать, надо пытаться принимать участие, быть на кастингах, посылать свои анкеты на какие-то конкурсы и, может быть, тебя пригласят. Но не надо считать, что это главное в жизни. Ну, выиграла ты или не выиграла. Будет тысяча еще шансов и стать, стать счастливой и найти свое место в жизни. Нас, наверное, цікаво з вами вести розмову, але на жаль, эфирный алефірний час нас вичерпано, тому на останок побажання телеглядачам зранку. Вы знаете, обязательно посмотреть хотя бы в телевизионном варианте конкурс Miss Украина 2011. Я уверен, что это будет очень интересное, красивое, оригинальное зрелище. Дякуємо, пане Сергію, що завітали до нас. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні у студії рано вранці був Сергій Матяш, Саме він голова національного комітету Міс Україна. Ну і на такій красиві гарній хвилі хочу побажати вам краси у спілкуванні, краси в душі, красивих друзів, красивого життя. І хай вас завжди оточується гарне слово краса.